Здравствуйте, уважаемые участники Олимпиады, уважаемые наставники участников Олимпиады. Мы начинаем наш вебинар, который посвящен разбору, комментированию, анализу заданий 9, 10, 11 класса, которые были предложены в этом году для регионального этапа Всероссийской Олимпиады по русскому языку. Сначала мы представимся, мы являемся членами жюри, мы проверяли работы. Это Оксана Владимировна Борисова. Меня зовут Юлия Николаевна Ирина. Да, мы обе преподаватели кафедры русской филологии Сыктывкарского государственного университета. И сейчас мы предлагаем вам работать в режиме поклассно. Есть ряд заданий, которые во всех классах совпадают. За редким исключением в 11 классе есть некоторые дополнительные вопросы, но мы на них остановимся специально. Мы предлагаем двигаться по классам, так, наверное, будет удобнее. У вас есть возможность, если у вас есть вопросы, возникают вопросы или возникли вопросы во время знакомства с вашими работами, вы их можете писать в чате, мы на них ответим. Прежде чем мы начнем говорить о 9 классе, о заданиях, наиболее типичных ошибках и удачах, мы напомним вам, что в 9 классе можно было набрать максимальное количество 90 баллов, в Республике Коми максимальное количество 42. В 10 класс, задание 10 класса предполагали 105 общих баллов, у нас 49,5. И работы 11-классников, максимальное количество баллов, которые можно было набрать, 110. В республике у нас 61 балл набрал наш лучший школьник. Вот мы предлагаем начать с 9 класса, с первого задания. Да, продолжим. Итак, первое задание. Посмотрим на само задание на экран. Так, задание начало можно, Николай? Само задание? Само задание, да. Да, сейчас. Итак, посмотрим на само задание. Это первое задание было предложено учащимся всех 3 классов, то есть и в 9, и в 10, и в 11 оно присутствовало. При выполнении этого задания, как мы с вами видим, учащиеся должны были показать владение знаний орфоэпических законов русского языка, кроме того, умение интерпретировать текст с точки зрения вот как раз произношения. Итак, очень подробные были сформулированы вопросы. Итак, посмотрим на модель ответа. На первый вопрос учащиеся должны были ответить, что претензия или критика Шамшурина была несправедливой, поскольку для этого есть ряд оснований. Но вот, к сожалению, все-таки большая часть учащихся отмечала, что критика, наоборот, справедлива или отчасти справедлива. Такой некий половинчатый ответ присутствовал, и это, конечно, было неверно. Ответ «нет, несправедливо». Об ориентации. Вот есть ряд подробностей, которые должны присутствовать в ответе, но, к сожалению, не всегда вот эти какие-то конкретные моменты присутствовали в ответах учеников. Ну, вот, например, об ориентации Шамшурина в своей критике на письменную запись, а не на произношение, учащиеся совершенно не говорили. То есть я не помню ни одной работы, в которой присутствовал бы такой ответ. К числу недочетов, конечно, можно отнести вообще смешение учащимися терминов буква и звук. Теперь посмотрим на второй подвопрос. Вот. В каких из приведенных ниже случаев в современном русском литературном языке возможно смягчение согласного в предлоге? Аргументируйте свой ответ. Правильными ответами были ответы к европейцу и к ягуару, то есть 2 и 4. И в данном случае обоснованием служило то, что перед нами примеры, в которых присутствует звук «йод». Звук «йод», который как раз и смягчал предшествующий согласный. Были правильные ответы, были наполовину правильные ответы, но вот опять же к числу недостатков отнесу то, что были, так скажем, ответы наоборот, то есть к числу правильных относили примеры 1 и 3 и особо подчеркивали, что звук «йод» не смягчает предшествующего согласного. К сожалению, были вот такие работы.
Ну, вот, наверное, все по первому Да, заданию. я обращу Мгм. лишь вот еще внимание на то, что действительно первый вопрос был одинаковым в 9, 10 и 11 классах. Так вот, в 10 классе не было ни одного человека, который получил бы 0 баллов за первый вопрос. В 9 классе таких участников было 3, а вот в 11 классе, что нас очень удивило, было 6 человек, которые получили 0 за вот это первое задание. Не знаем, наверное, чем это объяснить, но, наверное, нужно обратить внимание 11-классников на фонетический разбор, на характеристики звуковые. Да, и обратить внимание как раз на орфоэпические тоже нормы, что, конечно, для одиннадцатиклассников будет полезно в любом случае. Так, давайте обратимся теперь ко второму заданию. В задание второе было предложено только учащимся 9 класса. Задание интересное, оно связано с таким разделом, как словообразование. Здесь, конечно, ученики должны были показать некую догадку, умение анализировать материал и умение, ну, как-то сопоставить, может быть, этот материал. Итак, мы видим по заданию, что нам предлагалось лингвистами А и Б условно разделить представленные слова, это название городов, на ряд групп. В одном случае на 3 группы, в другом случае на 2 группы. И учащиеся должны были показать, что послужило основанием для такого деления. И вот если мы посмотрим с вами на модель ответа, обратите внимание, следовало разделить таким образом. Итак, согласно точке зрения лингвиста А, мы делим на 3 группы. Это слова Москва, Омск, Томск, во вторую Новгород, Рязань, Мичуринск. В третью группу входили наименования, топонимы Вологда, Анапа, Братск. Но это деление происходило в соответствии с тем, какой суффикс присоединялся к той или иной основе для образования жителей, названий жителей этих городов. То есть здесь надо было не формально рассматривать сами наименования, а рассматривать с точки зрения как раз образования одних названий жителей. Например, москвичи или, например, новгородцы, рязанцы, дальше, например, вологжане и тому подобное. Вот такой принцип, к сожалению, далеко не все ребята увидели. Чаще всего они обращали внимание на внешний облик того или иного топонима. То есть, условно, они разделили слова, которые заканчиваются на «СК», например, Братск или Омск и так далее, на «А», например, Вологда, Москва, или, например, на согласные Новгород, Рязань и тому подобное. То есть в этом случае, конечно, не уловили вот как раз принцип распределения. Так, дальше. По мнению лингвиста Б, как мы с вами видим, еще относительно слова Архангел-Городец нужно было добавление, конечно, сделать, потому что это специфическое наименование, и образуемое в результате вот действия особой модели. Здесь у нас задействованы 2 основы: Архангельск, город, и плюс суффикс «ец», и получалось название Архангел-Городец. То есть таких больше наименований не встретилось нам среди основной группы. Теперь, по мнению лингвиста Б, наоборот, надо было распределить эти наименования по 2 группам в зависимости от того, происходило или не происходило усечение элемента СК при образовании, опять же, названий жителей городов или при образовании прилагательных от этих названий. Вот как раз на этот компонент, опять же, на возможность усечения элемента СК ребята не обратили внимания или же как-то совершенно не, не имели этой информации, то есть не было знания того, что действительно при образовании новых слов основа может усекаться, и какой-то элемент, он остается вне нового слова. В этом случае мы видим, распределение происходило таким образом. В первую группу попадали наименования, от которых образовывались новые слова, названия жителей или прилагательные без усечения. А во вторую группу как раз включались те слова, при образовании которых
СК, элемент СК, который был в топониме, он усекался. И еще один момент. У нас было дополнительное задание или подзадание, связанное с разграничением суффиксов «анин» и «чанин». Вот, посмотрим на модель ответа. Итак, вот здесь в одной подгруппе со словом «углич» окажется слово «Вологда», например, «вологжанин», «угличанин», поскольку присоединяется суффикс «анин». А вот в другую группу надо было включить наименование Анапа и Братск, поскольку при образовании существительных названий жителей от этих городов присоединялся суффикс «чанин» наоборот. Но вот, к сожалению, такое разграничение ребята не показали. Опять же, если говорить о статистике, мы в самом начале забыли уточнить, что в Республике Коми писало работы 15 девятиклассников, 15 десятиклассников и 25 одиннадцатиклассников. Так вот, из 15 девятиклассников 0 баллов за это задание получила больше, чем половина писавших Олимпиаду, 9 человек. Вот тоже такой словообразовательный анализ, морфемный анализ оказывается трудным для его описания. Ну, в данном случае на материале названий жителей городов. Следующее задание, задание третье, вопрос номер 3, он был только в перечне вопросов 9 класса. Обращаю внимание, что, на мой взгляд, неудачи, которые потерпели школьники в связи с этим вопросом, связаны с невнимательным прочтением задания. Обращаю внимание на то, что вот после таблицы в формулировке первого задания звучит следующее. Нас просят заполнить таблицу, определив, каким из перечисленных в левом столбце типов переходов могут быть отнесены слова «нужно», «согласно» и «можно». То есть работать нужно было именно со словами, указанными в этом задании, не с какими-то другими словами. Вот, к сожалению, многие из школьников не справились с этим заданием, получили невысокий балл или совсем не получили баллов, именно потому, что не увидели, не поняли, не прочитали вот этого ограничения. Что касается ответа на этот вопрос, то вот модель здесь есть, и я думаю, что она не нуждается в комментариях. Если вы видели ответы, вы обратили на это внимание. Я лишь скажу, что в критериях оценивания баллы или полбалла школьник получал в том случае, если, во-первых, модель была указана правильно, во-вторых, была дана морфологическая характеристика вот от такого наречия, образован такой предлог. И в-третьих, оценивался пример. Все это было прописано в самом задании. Вот прям написано: укажите, от какой исходной части речи они образовались и в какую часть речи они перешли. Если морфологическая характеристика была дана, приведите по одному примеру предложений, в которых будет отражена новая синтаксическая функция слова. То есть то, что вот получается в результате изменения. Опять же, вот балл был, может быть, не столь высок, именно потому, что вот эти обязательные, сформулированные в вопросах и заданиях пункты не были отражены в работах. Что касается второго задания, то, к сожалению, никто из 15 человек не описал ту самую особенность образования морфолого-синтаксическим способом слова «можно» в сравнении со словом «нужно». В модели ответа нам поясняется, что в современном русском языке полной формы прилагательного «можный» или «можной» в литературном языке, не в диалекте, например, а в литературном языке отсутствуют. Однако,
поскольку есть у нас схожая аналогичная форма нужный, нужно или возможный, возможно, вот мы и можем предположить, что такое прилагательное можный, можная, можное или можное были. Вот, собственно, это и было ответом на вопрос, в чем состоит особенность образования. Вот этой исходной полной формы прилагательного для слова можно нет, в отличие от слова нужно. Это что касается вопроса номер 3. Следующий вопрос номер 4. Значит, он уже касался работы с текстами 18-го, начала 19 веков. Нужно сказать, что здесь в целом этот вопрос, он повторится и в 10 и в 11 классе, только в 10 классе с дополнительным вопросом. Значит, в тексте нужно было обратить внимание на глагол в первом случае «выняли», во втором случае на глагол «вынять», и в третьем случае на глагол «вынял». И обратить внимание на то, что это глаголы в форме прошедшего времени или в форме инфинитива. Форма прошедшего времени образуется от основы инфинитива «же». И именно это позволяет нам выполнить первое задание, ответить на вопрос, какие же варианты корня x2, x3 в современном русском языке и в древнерусском языке мы видели. Вот он «вынять», собственно, инфинитив был вот здесь, вот он «вынять», с чередованием носовых гласных, чередованием «у» и «я», «вынуть», что сделать совершенный вид, и вынимать. Нужно сказать, что вот с этим, первой частью этого задания, подавляющее большинство писавших работу справились. Второе задание необходимо было определить, перечислить круг однокоренных глаголов, с которыми исторически связан интересующий нас глагол. И вот определив этот круг, например, глагол «понять», это как раз и вот только выполнив это задание, можно было выполнить второе задание. Потому что определили мы, что глагол «вынять», он менялся точно так же в древнерусском языке или в языке 18-го, начала 19 веков, так же, как «понять». И дальше по аналогии нужно было вот это вот «вынять» использовать так же, как «понять». Вот, я тебе зараз что сделаю? Пойму или выйму? Изо всякой обители он что сделает? Поймет или выймет? Вот это аналогичное устройство, аналогичное изменение, аналогичное образование, как нас здесь просят, простого будущего времени, вычислялось таким образом. 2-3 работы, в которых школьник, участник Олимпиады нашел ответ, были, но большинство не справились с этим заданием. Я подозреваю, я предполагаю, вот по той причине, что не была выстроена вот такая вот логическая цепочка. Для чего нам задается этот вопрос? Для чего нас просят включить наш глагол «вынять» в круг однокоренных глаголов? Для того, чтобы вычислить вот эту вот форму простого будущего времени. Вот, к сожалению, вероятно, наши школьники не задаются себе вопросом, а для чего вообще вот предлагают нам такой перечень вопросов. А оказывается, что предыдущий вопрос помогает найти ответ на последующий. Это что касается вопроса номер 4. Вопрос номер 5, который тоже был во всех вариантах, в заданиях для всех классов, он, нужно сказать, один из вопросов, при ответе на которые школьники набирали максимальное количество баллов, этот вопрос, это задание оказалось одним из простых, на мой взгляд, в Олимпиаде этого года. Не знаю, насколько нужно подробно его комментировать, но критерии оценки и модель оценки, они очень прозрачные. Значит, вот вопрос, какой принцип выделил лингвист? Принцип значения словосочетания в 5 лет.
Как он распределил предложения по группам, укажите основания для каждой из этих групп. При этом в задании у нас написано, что он разделил эти примеры на 2 равные группы. Это значит, что 6 предложений должны распасться у нас на 2 равные группы. Это значит 2 группы по 3 предложения. Следующее, что оценивалось, это основание для каждой группы, значение возраст и значение промежуток времени. Что касается задания 2 и 3, то здесь можно было получить по 2 балла за указание того, к какой группе или к каким группам можно отнести то или другое предложение и аргументировать свой ответ. И за второй и третий пункт мы получали 1 балл плюс 1 балл, 1 балл плюс 1 балл. Вот это 5-е задание, которое, еще раз повторю, не вызвало особых затруднений у наших школьников. В отличие, например, от вопроса номер 6, где нужно было поработать вот с этим словечком «не» и правильно его атрибутировать, правильно его определить как отрицательная частица или как часть союза. Вот, в общем, это одно из сложных заданий, в отличие от предыдущего 5-го, хотя это задание тоже создано на материале современного русского языка, и здесь все предложения делились на 2 группы. Предложение, где «не» — это, собственно, отрицательная частица и выражающая отрицательное значение, и «не» — часть союзов «как бы не» и «пока не». Редко правильный, никто не указал, что в одном случае есть сложный союз «как бы не», в некоторых случаях, и это, естественно, должным образом оценивалось, было указано на то, что это, собственно, отрицательная частица или частица, которая выражает прямое отрицание. Ну и следующий вопрос, второй. Вот большинство получили 1 балл за правильный ответ. В какой группе предложения окажутся грамматически правильными, если мы попробуем поменять выделенные слова на местоимение «никто»? Вот подавляющее большинство верно указали группу, в которой ничего грамматически не испортится, ничего не будет неверным. Ну, а вот тот принцип как раз, там, где отрицательные местоимения и местоименные наречия требуют самостоятельного выражения отрицания предсказуемым, а в предложениях второй группы, где отрицания нет, это и невозможно сделать. Вот таких формулировок, таких наблюдений, таких выводов сделано не было. Вот отрицательная частица или «не» как часть союза. Это то, о чем нужно было подумать и написать в вопросе номер 6. Вопрос номер 7. Он, я бы сказала, такой арифметический. Здесь нужно было поработать со словом вычислить начальную форму и однокоренные слова к слову «стилья» и «стилами». Я уверена, что вы уже посмотрели, какие правильные ответы, существительные и прилагательные, там стило, стилус, перо, прилагательные новый, старый, слово штиль и так далее нужно было вставить. Я обращу лишь внимание на вот эту вот последнюю часть, где нужно было попробовать сформулировать значение слова «стиль». В цитате «Сам творец той книги такой стиль положил». И в модели ответа предлагалось проверяющим ориентироваться на наличие вот таких вот ключевых слов, как языковые средства, идеи, литературные произведения, автор. Были ответы манера письма, были ответы шрифт, но и по цитате это ответы, которые не являлись правильными. Вот, пожалуй, здесь, если человек в логику текста, в которого нужно было вставлять слова, вник, то, как правило, проблем не возникало, а проблемы возникали с формулировкой значения слова «стиль» в приведенной цитате.
Ну и, наконец, вопрос 8. Это вопрос, который был и в 9, и в 10, и в 11 классе. Это вопрос, связанный с древнерусским текстом. Может быть, имеет смысл здесь остановиться чуть более подробно. Сейчас мы посмотрим. Значит, был предложен вот такой текст. «Тме амаксевиус, нашедший царю граду, узре цесарь, текущих к оплоту градскому, блистание оружия и мечное очищение». Первое, на что нужно обратить внимание, на то, что вообще главное подготовительная работа, она нужна для того, чтобы наш школьник пришел к переводу этого фрагмента. Все вопросы, на которые предлагает ответить, они нацелены на то, чтобы правильно перевести этот текст. Значит, обращаю внимание, что можно было сбиться здесь на ряд однородных членов. Ну вот текущих к оплоту градскому, блистание оружия, мечное очищение, можно было какой-то неверный ряд однородных членов увидеть, что здесь что некоторые школьники и увидели. Отрадно нужно сказать, что 0 баллов получил только один девятиклассник и один десятиклассник. То есть отрадно, что наши школьники отважно сражались с этим заданием, и некоторые очень даже успешно. Значит, нам нужно будет подобраться к переводу этого текста. Значит, нам прежде всего, на что обратили наше внимание? Во-первых, наше внимание обратили на слово «тме». Первое слово, о значении которого нам нужно было догадаться, опираясь на три слова, простите, на три предложения. «Велик суд злобе змеи тмоглавый, степаниткам ростом среднее, волосом черна, очи тмокари». И вот тут были тьма численные, казны у них не взяли. И нужно было увидеть однокоренные, точнее, слова с корнем, с тем же, что и в слове «один», определить значение, распределить эти слова на группы. И здесь я обращаю внимание, что все эти слова являются сложными, состоят из двух корней. Соответственно, в их переводе нужно было, в переводе на современный русский язык, сохранить вот эту вот сложность, двукорневость. Соответственно, вот это вот многоглавый, идея множества здесь должна быть, поэтому трехглавый – это не многоглавый. А вот многоглавый, такой ответ я тоже принимала, он здесь был правильным. Вот тьмо-карие – это черно-карий, темно-карий, но черные – это несложное слово. Здесь нарушается вот эта двусоставность, двукорневость этого слова. Ну и многочисленное это слово, пожалуй, вызвало наименьшие затруднения. И в итоге правильно большинство решило, что слово «тьме» входит во вторую группу со значением, ну или в первую группу, вот в общем в ту группу, которая имеет значение «много». Второе задание было связано с поиском исторически однокоренных слов. Вы тоже уже все увидели или правильно ответили. Кочерга, кочерышка, кочка и кочевник. Здесь вот это самое слово с заимствованным корнем. И тогда мы понимаем, что вот это вот слово «два» – это вот эти вот телегожители, это кочевники, те, которые, кочуя, в телегах и проживали. Следующее, нам нужно было поработать со словом «три», которое входит в словосочетание «блистание оружия». Обращаю внимание ваше на часть речи слова «блистание». Это все-таки существительное. Некоторые школьники попались здесь на вот такой мелочи, но это олимпиада, которая такая чувствительна к мелочам. Вот написано, у слова «три» в современном русском языке есть синоним, и в некоторых работах в качестве синонима предлагалось не слово существительное, блистание, а глагол, сверкание, сверкать. Вот этот ответ в форме глагола не принимался, поскольку мы знаем, что синонимы – это слова одной части речи.
ответом на вопрос с кузнечик-сверчок большинство справилось. Итак, мы выяснили, что вот это нам нужно блистание перевести как сверкание. Переходим к четвертому слову, которое дается здесь предыстория, греческое катхарсис, нравственное освобождение. Нам предлагают выстроить словообразовательную цепочку. Большинство из них благополучно справилось: чистый, чистить, очистить и очищение. А вот опять с формулировкой значение слова, как вот с тем словом «стиль», о котором мы говорили, возникла проблема. Значит, были удавшиеся попытки сформулировать прямое значение слова, очищение, освобождение от ненужного, грязи, лишнего и так далее. А вот переносное значение блеск, сабля, колющее оружие, которое вынуто из ножен, блестит, вот, к сожалению, без особого блеска, нужно сказать, справились мы с этим заданием. Переносное значение практически не было никем сформулировано. Ну и в завершении, для того, чтобы мы пришли к пику, к апогею, к цели этого задания, перевели это предложение, нам рассказывают про оборот дательный самостоятельный. И вот здесь в первые 4 слова, вот я провожу границу, это и есть оборот дательный самостоятельный. Тме амаксавиус, нашедший Царюграду. Дательный самостоятельный здесь это причастие в дательном падеже и существительное в дательном падеже. И в задании нам пишут о том, что, к сожалению, ни одного перевода адекватного не было, поэтому я так подробно здесь остановлюсь. Дательный самостоятельный переводится придаточным предложением со значением времени или причины. Здесь времени. Существительное в дательном падеже должно стать подлежащим придаточного времени, а причастие должно стать сказуемым придаточного времени. Так вот, когда большое количество кочевников подошло к Царьграду, и начинается основное, главное предложение. Цезарь увидел, и дальше нужно было нам проверить, проверяющим, чтобы Цезарь увидел что? Чтобы глагол «увидеть» был соединен с существительными в винительном падеже. Увидел что? Вот как раз сверкание оружия и блеск мечей, мечной блеск, пускай будет даже так, но ни в коем случае он не увидел кого? Текущих. Он текущих – это родительный падеж. Он увидел сверкание оружия и блеск мечей кого? Текущих, приближающихся к. И вот еще одно слово, на которое в комментариях обращают внимание проверяющих, чтобы слово «оплот» не было переведено как «плот», например, а было переведено как «стена» или «ограда городская». Ну и вот так и получается, что когда подлежащее, вот эта тьма, большое количество кочевников подошло к Царьграду, в древнерусском языке часто и дательный, и местный падеж использовались без предлогов, здесь мы это увидим. Увидел Цезарь сверкание оружия и блеск мечей, приближающихся, идущих к городской стене или к городскому укреплению. И вот, если вы внимательно посмотрели, то как раз вот здесь как раз и указывается за верный перевод слова «оплот» 1 балл, за верную передачу смысла слова «подошедший» 1 балл, за верное понимание того, что от глагола «узре» зависит сверкание и блеск 1,5, за верное понимание, что «бегущих» зависит от словосочетания «сверкание», половина, не 1,5, а 0,5, и за верный перевод оборота дательный самостоятельный, когда большое количество кочевников подошло к Царьграду, вот это и есть дательный самостоятельный 1 балл. Вот таким образом должен был выглядеть идеальный, сложно достижимый ответ на вот это последнее 8-е задание для 9 класса. Теперь мы переходим к 10 классу и пойдем чуть
быстрее, потому что будем пропускать те задания, которые мы уже в 9 классе с вами увидели. Итак, 10 класс, задание номер 1 мы обсудили, переходим к заданию номер 2. Задание второе, оно было предложено и в 9 и в 11 классе. Ой, извините, пожалуйста, прочувственные, по-моему, в 10 и в 11 классах. Итак, следовало поработать со словом прочувственный. Как мы с вами видим, предлагался материал, текст, в котором это слово присутствовало. И ребятам следовало поработать и с точки зрения установления смысла, и с точки зрения установления образования этого слова. Итак, мы с вами давайте посмотрим на вопросы еще раз, что обозначает слово, какое значение имеет приставка. И вот в данном случае, конечно, как справедливо Юлия Николаевна отметила, участники Олимпиады не очень хорошо все-таки формулируют определение того или иного слова, устанавливают значение каких-то компонентов, приставок, суффиксов, что наблюдалось и в данном случае. То есть вот это значение, давайте посмотрим на модель ответа. Ага. Так. Значение слова прочувственное, исполненные чувства, заключающие в себе большое чувство или исполненные искренних и добрых чувств, вот в таком виде, конечно, никто из участников не давал. Что, наверное, естественно, да. Угу. Устанавливали иногда лишь компоненты этого значения, а вот значение приставки «про», значение полноты действия, доведение его до предела, по-моему, никто вот в таком виде тоже не представил. То есть, опять же, были какие-то намеки на это значение, но вот именно главный компонент в данном случае у приставки полноты действия, да, доведение до предела не отмечалось учениками. Прожаренный, да? То есть отмечаем трудности. Как раз это особенность не только этого года, но и прошлых лет, трудности в формулировании значения того или иного компонента. Так, дальше нам следовало поработать со вторым заданием. Итак, опять же давалась модель советский просоветский. То есть просили ребят установить, может ли наше слово прочувственное образовано быть по модели выделенного в примере слова. И эта модель советский, просоветский. К сожалению, ребята зачастую не обращали внимания на слово «модель». А модель, она как раз, суть модели заключается в установлении слова, от которого образуется наше искомое слово, и самого слова. Вот здесь как раз модель советский, просоветский. Единицы обозначали эту модель. Конечно же, в этом случае теряли баллы, то есть ответ был не столь многовесным, так скажем. Так, и дальше. Предлагалось ребятам установить значение приставки «про» в слове «просоветский». И вот здесь тоже интересный момент заключался. Иногда ребята устанавливали прямо противоположные значения. В ответе, как мы с вами видим, присутствует значение, действующее в интересах кого-либо или чего-либо, но в ряде работ присутствовало значение другое, действующее против кого-либо. То есть ребята невнимательно прочитали пример, в котором как раз и представлено было слово «просоветский». А в дальнейшие ответы, как мы видим вот в модели ответа, это под цифрой 2, 3, 4, вызвали значительные затруднения у ребят. Если на второй вопрос, подвопрос второго вопроса иногда встречались все-таки ответы, то, вернее, извините, пожалуйста, на третий вопрос встречался ответ «прочувствить» или «чувствить», я засчитывала такой ответ, поскольку все-таки ученик выходил на вот эту особенность строения данного глагола, не существующего в русском языке, в современном русском языке, то в большей части работ не был представлен даже никакой ответ, даже такого плана, как чувствовать. И что касается четвертого вопроса, нужно было определить как раз способ образования слова «прочувственный». Ни в одной работе правильный ответ или даже подход к правильному ответу не был представлен, потому что все равно учащиеся ориентировались на глагол «прочувствованный», то есть «прочувствованный» от «прочувствовать». Это и закономерно, поскольку если не
обнаружили вот этот глагол «прочувствить», то и не могли выйти на прочувственный, и дальше не установили вот это влияние прочувственный на чувственный и так далее. То есть здесь в данном случае мы видим, что модель не была понята. Хотя модель интересная, как мы видим, предлагается прочувственное, является результатом изменения причастия прочувствованной под влиянием чувственный, да, и в данном случае как раз можно было обратить внимание на синонимию слов прочувственный и чувственный. Да, это то, что касается задания второго. Третье задание тоже. Давайте посмотрим. Итак, предлагалось поработать с фонетико-орфографическими вариантами, образующими определенное словообразовательное гнездо. При выполнении этого задания, конечно, следовало опираться и на лексические, и на грамматические характеристики слова. Ну, безусловно, первая такая подсказка была у нас в начале задания. Посмотрите на начало. Эти изменения можно увидеть в некоторых формах бесприставочного глагола движения. То есть при внимательном прочтении можно было уже предположить, какой глагол имеется в виду. Бесприставочный глагол движения. И в данном случае, конечно, глагол с корнем «ход». Характеристики были представлены, здесь можно было поработать. Безусловно, ребята у нас молодцы, и многие догадывались, какой глагол представлен, и формы абсолютно правильные обозначали с различными изменениями, то есть суплетивные формы здесь присутствовали. Это и «хожу», и «ходят», и «шел», и «шла». Здесь ребята многие верно обозначали. Ну, конечно, были и работы, в которых, к сожалению, такая догадка и формы не были представлены. В дальнейшем, вы, наверное, тоже посмотрели на те ответы, которые предлагает нам модель ответов. Посмотрите, пожалуйста. Ребята опирались на значения, должны были представить различные слова различных частей речи и фразеологизмы, в том числе обозначить синтаксическую функцию. Не все получилось, не все слова или фразеологизмы были верно обозначены, но частично все-таки ребятам удалось представить ответ, в том числе, вот, например, мы с вами видим прошу прощения, междометие со значением побуждения прибавить ход ходу. Очень многие ребята обозначали. Но, к сожалению, вот не всегда достаточен был ответ. Вот нужно было определить синтаксическую функцию. И здесь, если вначале ребята указывали либо сказуемое, либо обстоятельства и так далее, то в конце, если имелся в виду предлог или междометие, ребята иногда либо пропускали эту строчку, либо просто прочерк обозначали. Хотя ответ все-таки четко должен звучать: не является членом предложения. Это тоже ответ. Но ребята пропускали, и, конечно, пропускали этот ответ и, к сожалению, теряли вот в баллах. Максимальное количество баллов 11 можно было получить за это задание. Двигаемся дальше, и здесь уже начинаются повторы. Я только обращу внимание на некоторые уже дополнительные вопросы, подвопросы к уже рассмотренным нами заданиям. Вот вопрос 4 мы уже видели, это глагол вынуть, вынимать и вынять. В 10 классе, как и в 11 классе, появляется дополнительный вот этот вот второй подпункт, под влиянием каких факторов могло произойти фонетическое изменение основы глагола и почему однокоренные глаголы не испытали такого изменения. И здесь вы тоже, не хочется мне повторяться, потому что вы наверняка читали вот это вот уточнение. Я лишь могу сказать о том, что ни в одной работе не вспомнили, хотя мне кажется, что глагол «вынуть», уж он всегда в качестве таких заданий. Назови глагол, в котором как бы нет корня. И вот приставка «вы», суффикс однократного действия, как стукнуть, крикнуть, прыгнуть и так далее, и еще суффикс инфинитива «те», а корня нет. Вот казалось бы, что вот это вот наверняка проговаривается на уроках, даже, может быть, не специально подготовительных к Олимпиаде, но, к сожалению, вот указание на такое влияние суффикса со значением однократного действия, не было. Отрадно отметить, что в нескольких работах школьники отмечали, что
что приставка «вы» имеет такую особенность в русском языке, как перетягивать на себя ударение, там, выпрыгнуть, высказать и так далее. И это как раз могло ослаблять безударное написанное «я», приводить к фонетической редукции и в результате к изменению гласной. Вопрос номер 5. Пятое задание, оно было, на мой взгляд, довольно интересным. Ребятам предлагалось, опять же, поработать с контекстом, с предложениями, и, в частности, определить, в какой части предложения представлена рема, а в какой части тема. И в основном ребята верно распределяли предложения по группам, то есть в целом, можно сказать, ребята справились с таким распределением, но там был отдельный вопрос. Так, сейчас мы посмотрим первый вопрос. Так, давайте сначала первый вопрос. Распределение было верное, но не всегда отвечали ребята на вопрос, с чем связана некорректность использования присоединения частицы «то». И вот здесь как раз нужно было опереться на функцию частицы «то». Функция выделительная, и выделяя ту или иную информацию, то есть то или определенное слово, частица «то» указывает на то, что содержится предыдущий контекст, то есть указывает на предшествующий контекст обсуждения. Поскольку ребята не всегда определяли саму эту выделительную функцию, соответственно, не указывали и на предыдущий контекст. И вот в обосновании как раз некорректности следовало говорить, что не точно, некорректно или несколько некорректно присоединение частицы «то» в начале нового сообщения, поскольку это новое сообщение, но частица «то» предполагала предыдущий контекст, а у нас новое сообщение. Поэтому частица «то» в данном случае, конечно, была бы несколько неуместной. Далее, еще не указывали ребята зачастую или указывали неверно, что частица «то» обычно характерна для ремы. Они посчитали, что все-таки характерна частица такая для темы. Теперь второй подвопрос, как я уже сказала, распределение было правильным. И нас просили объяснить, в чем особенность предложений 4, 6 и 8. И вот здесь ребята, к сожалению, не уловили, что особенность заключается в том, что как бы у нас в одной части предложения содержатся два элемента. В том-то этот элемент, он относится к теме, то есть к исходному. А вот слова «дело», «ужас» и так далее, третье у нас слово «вопрос», «дело», «ужас», «вопрос», они относятся к реме. То есть некая такая двоякость одной части предложения. Вот эту особенность никто не показал. Далее следовало обозначить, вернее, поработать с одним из предложений. Я знала, что ты покормил крокодила, и нужно было поработать с ним, чтобы представить, как можно, чтобы в одном случае вначале была представлена тема, в другом случае рема. И вот здесь часть ребят верно обозначила два способа, но, к сожалению, не всегда комплексно эти два способа рассмотрела. То есть важно было показать и сами способы, и примеры. Но в работах зачастую, к сожалению, присутствовало либо название способа, например, интонационный способ, да, либо изменение мест главной и придаточной части. Либо наоборот, были приведены примеры, но сам способ не был обозначен. К сожалению, конечно, это приводило к потере баллов. Далее, невнимательно ребята прочитали примечание, которое давалось к этому подзаданию. Количество и порядок слов внутри частей предложения оставляем без изменений. То есть, посмотрите, пожалуйста, здесь порядок слов должен был быть тем, который обозначен, но ребята, не прочитавшие это примечание, вставляли слова, например, частицы «то», «таки», вводные слова, меняли порой местами компоненты этого предложения, что, конечно, было ошибочным.
То есть, опять же, такое невнимательное или беглое такое поверхностное прочтение задания вот приводило к таким, к сожалению, недоразумениям. То есть уходили ребята от правильного ответа. Наверное, по этому заданию все. Да, давайте будем двигаться дальше. Следующее задание касалось вот того же в 5 лет дополнительных заданий. Сейчас, нет, там было одно дополнительное задание, один дополнительный вопрос. Да, вот 4, где 8 и 9 предложения не допускали двоякого понимания, а предложение 10 предполагало неоднозначность. И тут в 8 и 9 предложении нужно было обратить внимание на глаголы, на семантику глаголов «объявил» и «знал», и на семантику глаголов «изменился», и попробовать эту семантику обозначить. В чем особенность глаголов «объявил», «знал», и в чем особенность глаголов «изменился». Формулировку нам дают такую, ключевыми словами здесь является следующее. В 10 предложении есть глагол, который обозначает ключевое словосочетание, на которое я ориентировалась при проверке этого задания. Длительное действие. Процесс, который имеет начало и окончание. Ну вот да. Неужели в 5 лет его голос изменился? В течение 5 лет неоднозначно или когда ему было в возрасте 5 лет? А вот в примерах 8 и 9 глаголы выражают однократное действие или некое указание на конкретное время. Вот это противоположность, вот это вот, в общем, точное терминологическое словосочетание. Глагол со значением однократного действия. Вот, к сожалению, нашим школьникам не хватает такой терминологической точности. И даже если нащупывается какая-то идея, нужно сказать, что мы оцениваем это, конечно, баллом, но грамматической верной точности, точной формулировки недостаточно. Хотя понимаю, что это для школьников сложно. Вопрос номер 7 ничем не отличался, и вопрос номер 8 ничем не отличался в 10 классе от 9, поэтому мы перейдем к последнему 11 классу, и тут уже с еще большей скоростью просмотрим его задание, поскольку задание первое на фонетико-орфоэпические нормы мы уже обсудили. Прочувственный. Да, мы тоже уже поговорили. Да. Про задание третье. Да, вот это вот было отличающееся задание, но оно тоже было, как в 9 и 10 классе, задание, связанное с словами одного исторического корня. Вот здесь тоже был такой арифметический исключительно подсчет. Я лишь обращу внимание на... Сейчас, одну минуту, да. На то, что вот здесь вот во втором абзаце, где предлагалось 2 слова с одной и той же приставкой «мошенник» и «обыкновенный человек», вот некоторые предлагали слово «пройдоха». Но «пройдоха» – это слово, которое имеет значение «хитрый, изворотливый человек». Он не может быть и не мошенником, не преступником, не человеком, нарушающим законность. Поэтому вот правильное слово «проходимец» здесь. Пожалуй, трудным для вычисления было слово «пошляк», слово «ходатай» и слово «ходок». Все остальные, особенно прихожанин, пришелец, сумасшедший, да, и еще слово «доходяга». Вот 2 существительных, которые указывают на не очень здоровых людей. Доходяга, ходок, ходатай, пошляк и проходимец. Вот, наверное, эти слова вызвали наибольшие затруднения, было меньше правильных ответов. Вопрос номер 4 про вот наш глагол «вынуть», «вынимать» и «вынять» мы уже обсудили. Здесь тоже нужно было дать свою интерпретацию, почему из «вынять» мы получили «вынуть». Об этом мы уже сказали, говоря о 10 классе. Вопрос номер 5 про тему и рему, он совпадал полностью, поэтому мы второй раз не будем занимать ваше внимание. Вопрос номер 6 – это вопрос про в 5 лет. Здесь
те же, тоже было добавление с глаголом изменился длительного, со значением длительного действия и глаголом объявить однократного и знать, имеющего привязку к определенному времени. Восьмой вопрос был одинаковый, как я сказала, во всех классах. И, наконец, вопрос седьмой был уникальным, удивительным. Из Достоевского нужно было прочитать, опять же, прочитать, произнести. Это все равно, что черт в корзине нес, да, растрес, либо с рифмой, о чем нужно сказать, указано, на что указано в третьем пункте, либо, как написано, в корзине нес да растрес. Вот, какой гласный может произноситься под ударением О или Е. Начальная форма, опять же, это прошедшее время. Мы помним, что прошедшее время сохраняет основу инфинитива, поэтому восстановить инфинитив, начальную форму, не представляет труда. Растрес и растрясти в современном русском языке. А вот эта причина, укажите причины, по которым возможна такая рифма, лишь в одной работе, в работе, по-моему, которая набрала максимальное количество баллов, удалось подобраться вот к этой вот последнему объяснению причины. Были, значит, причины, написано, они рифмуются, но то, что они рифмуются, указано в самой формулировке вопроса, поэтому такой ответ правильным не признавался. А то, что вот растрясти, растрес по аналогии грамматической нести, нес, вести, вез, с вот прям обозначением, что нести, вести, это гласные, которые произносятся в безударной позиции как и, а под ударением в форме мужского рода единственного числа прошедшего времени как о. Вот такая грамматическая аналогия здесь сработала. К сожалению, вот фонетические комментарии совсем никто не дал. Попытка подойти к грамматической аналогии была. Вот таким образом нам нужно уже завершать нашу сегодняшнюю с вами встречу. В целом, думаю, что нужно сказать о том, что участники Олимпиады представили Республику Коми более или менее достойно, но если говорить об их испытании себя, то каждый, кто пришел, написал и выдержал эти 4 часа раздумий, те, безусловно, заслуживают похвалы, и девятиклассники, десятиклассники имеют возможность посмотреть на перспективу, по каким линиям могут развиваться задания, в какую сторону может углубляться или расширяться вопрос. Вы что так, Оксана? Нет, Юлия Николаевна все полно отметила, да. Да, традиционно мы видим, что у нас есть задания по всем аспектам, по всем уровням современного русского языка. Это фонетика, и словообразование, и морфология, и синтаксис, с теморематическим членением в том числе. И это историческая часть, которая представлена заданиями 2 типов. Это задания традиционные, связанные с реконструкцией слов одной исторической однокорневой группы, да, вот ход, shell, стил и так далее. И это самое трудное, наверное, задание, хотя не знаю, это субъективно, задание, связанное с древнерусским текстом, его интерпретацией, поиском ниточек между древнерусским и современным русским языком, а эти ниточки ищутся в исторических чередованиях прежде всего. Ну и вот не перестаю я повторять слово «аналогия». Часто очень внимание, попытка найти синхронное какое-то развитие грамматического или семантического явления помогает выполнить задание более успешно. Есть ли у нас вопросы? Нас не слышит. Есть ли у нас вопросы? Мы, к сожалению, не видим чата. Вопросов от вас не поступило, но это не потому, что технический какой-то сбой, просто их нет. Ну, если вопросов у вас нет, мы всегда готовы что-то еще прокомментировать в очном порядке. Если нужна такая, не знаю, встреча, то мы к ней готовы. Благодарим вас за внимание. Спасибо. Да, и успехов, подготовки, да, ребят. Желаем всего самого хорошего. Да, наверное, до новых встреч.